Тяжелый дух повис в глухом лесу, но дева в розовом несет красу. Здесь боль и смерть раскинули вуаль, а монстр из тени смотрит в эту даль. Шагнул во мрак, где прятался злодей, главарь убийц, владыка темных дней. Пока девчонка смотрит на кусты, сжимая нож средь этой пустоты, он мага тьмы за горло взял рукой и навсегда отнял его покой. Прижал к стволу, лишив последних сил, без лишних слов во мраке погасил. Но там вдали таится новый враг, и он к девчонке ускоряет шаг. Граница тонка, жизни вечный лед, кто в эту бездну первым упадет. Интриги ткут, предательство узор, и невиновных тянут на костер. Но даже в самой непроглядной мгле найдется место следу на земле. Когда судьба сплетает нити вдруг, твой страшный враг единственный твой друг. Я некромант, шепнула Лави вслух, пытаясь успокоить страх и дух. Прощупало пространство смерти дри, упырь мелькнул в кустарнике, смотри. Вдохнула тонкий ландыша дурман, и сердце сжалось, словно бы в капкан. Мороз по коже, в жилах стынет кровь, невидимая смерть явилась вновь. На нож легла холодная рука, а мысль от страха стала так горька. Не нужно, дева, нажат клинки, порежешь пальцы, лезвия тонки. А душа в отчаянии зовет, а сердце в пятки совершило лед. Мурашки бьют, не сдвинуться на шаг, в тени стоит ее коварный враг. Срываются слова, и она замирает, чуть жива. Узнала, рад ты дивно расцвела, как роза в этом мире подросла, где бродит твой беспечный старший брат. Она бросает возмущенный взгляд, но вдруг запястье обожгла искра, и боль по венам бьет острей пера. Притч выругался, в сторону шагнув, невидимое пламя отмахнув. Он выше хищник, он пугает всех, и на губах звучит жестокий смех. Но честь его не сломлена бедой, хоть он наказан братом и судьбой. Коснулись пальцы, вспыхнула печать, и этот знак уже нельзя отнять. Браслет супругов выжег кожу вмиг, случайный брак двух душ теперь настиг. Какого демона? Ругался он, разрушен был его покой и сон. Она стоит, взирая на узор, в ее глазах сверкает злой укор. Зеленая лоза на коже спит, благословение богов горит.
Он трет браслет, когтем по коже скреб, скривив досады бледный ровный лоб. Он муж Петрей, забавная игра, скипает гнев у девушки с утра. Она шагнула в гнева не тая, жена не пора, видимо, твоя. Как смел ты на земле, моей злодей, убить для ритуала 3 людей. И в грудь его уперся пальчик вмиг, скрывал он за ухмылкой мрачный лик. Ого, смела, он руку вмиг поймал, изложено с иронией сказал. Внезапно из засады бьет удар, рванул ее к себе сам Картакар. Укрыл спиной, приняв заклятие тьмы, клемки летят из призрачной каймы. Заклятие тлена пробивает блок, а в спину острый врезался клинок. Скривился он, ругнулся в тишине, спасая жизнь навязанной жене. Их 3 ловчих, полных черных сил, но монстр этот ярость пробудил. Жену хватает, словно легкий пух, чтоб уберечь от этих злобных слуг. За камень прячет, здесь сиди, жена, она его поступком сражена. Снимает свой защитный амулет, бросает ей, спасая от всех бед, а сам бросается в смертельный бой, где магия гудит сплошной стеной. Собственной спины глаза его от ярости красны. Хотя он монстр, но в нем живет закон, с наемной швалью быстро бьется он. Удар, подсечка, магии поток, он преподаст убийцам всем урок и быстро завершает этот бой, владея тьмою, как своей судьбой. Рисует когтем руны на земле и усыпляет недруга во мгле. Она подходит в шоке и в бреду, ты усыпил их, отведя беду. Не поднял зомби, точно ли ты лич? Он развернулся злобный, словно сыч. Где я сказал тебе сидеть, жена? Я некромант, и сила мне дана. Он хмыкнул, сила есть, а смысла нет. Пятиаретик, дай же мне ответ. Где старший брат? Как дал одной избежать? Ему бы уши стоило надрать. Рязан был вызван князем во дворец. Я здесь глава, я за себя борец. Я мощный маг, могу держать удар. В ответ лишь усмехнулся Картакар. Он пальцем очертил ее наряд. В таких шелках не ходят прямо в ад. В подоле узком, розовом таком сражаться не получится с врагом. Академистки не умеют бить, тебя легко могли бы погубить. Она краснеет, шелк мой не броня, но магия
Он хмурит брови, подавляя боль. Ему претит спасителя здесь роль. Но он не бросит девушку в беде. Она ведь свет в проклятой темноте. И метка брака на руке горит. Сама судьба за них здесь говорит. Он должен был бить, стереть во прах, но носит честь в израненных руках. И хоть язык слова его броня, что бережет ее от зла огня. Она глядит на бледное лицо и сброшено сомнения кольцо. И понимает, он не монстр тьмы, он стал заложником чужой тюрьмы. Он молчит, скрывая в сердце стон, к ее невинности он пригвожден. Его пугает этот странный брак, ведь он привык шагать во тьму и мрак. Но эта дева в розовых шелках оставит след в его немых веках. Она вздыхает, видя раны след. Плечо чернеет, шансов больше нет. Регенерации наложен жгут, а на ладонь протягивает тут. Прикрой Марию, чтоб свет в тебе возник, чтоб исцелил тебя святой родник. Он усмехнулся: девочка, не смей, я пить не стану крови от людей. Привыкну быстро, потеряв узду, и превращусь в бездумную беду. Он отвернулся, к алтарям пошел, все зафиксировал и круг обвел. Сияют молнии, ложится сеть. Здесь невозможно больше умереть. Я создал слепок, стазис наложил, чтоб Питер ваш начальству доложил. Тут доказательства, что чист ваш род, а этот след вас к правде приведет. Он все закончил четко, как творец былой охранки, признанный мудрец. Патруль уже в пути. Нет, я глава, должна к своим дойти. Там в лесу моя помощь так нужна. Я долг исполнить полностью должна. Но он скривился: хватит ерунды, твой низ уйдет подальше от беды. А ты моя законная жена, на слабовете полна. Он усмехнулся, спорить не желал, поднял на плечи и шагнул в портал. Верни домой, она кричит со зла, но моя ее здесь не спасла. Притащил жену в свой темный зал, чтоб князь до девы этой не достал. Купол закрыт, отрезаны пути. От мужа лича просто не уйти. Что на престоле коротает век, кто свой народ на биды продает, и тот изгой, что бросился вперед, чтоб защитить наивную красу, случайно повстречав ее в лесу. Здесь тьма и свет смешались навсегда, но им сияет общая звезда. Две крайности сошлись в один узор, всем правилам смертельным наперекор.